привет, ребята! Сегодня мы приехали на природу. Сегодня я вам покажу, как разжигать чайник. До начала, чтобы сделать нам чайник, нужно положить бумагу, веточек, опять бумагу, потом веточек и потом такую решетку и чайник. Дети, спичка не игрушка, будьте осторожнее. Конечно, я первый раз зажигаю спички. Никогда я их не зажигал. Не на себя, от себя. Да. Получится. Эх, тут сильный ветер. Давайте нам папа поможет. Видишь, никто не получается. Ну да. Смотрите. Вот горит огонь.